Нам есть чем гордиться. Под сенью воинственных башен крепилось веками между нами святое родство. В разводах кровавых витает история наша, зывая к потомкам могучим своим естеством. Нам есть чем гордиться, и здесь неуместны прекрасы. В далеких преданиях я слышу рассказ старика о том, как дзурзуки рассеяли воинство краса, что в яростной битве разбил самого Спартака. Нам есть чем гордиться. В музее Матена Дорана на выцветшей коже начертан восторженный текст. Как славно живут непокорные нахчиматьяне, писал на скрижале монах Харинаци Мовсес. Нам есть чем гордиться. На этих знакомых предгорьях сражались, как барсы, дружины отважных алан. Безумство в бою поражало свирепых монголов. Отсюда к степям от беды уходил Тамерлан. Нам есть чем гордиться. Один перед царственной мощью, читая аяты о павших шахидах Иссур, он смертью своей доказал, что чеченцы не ропщут. Кавказский имам Ушурма из Алдов шейх Мансур. Нам есть чем гордиться. Не нам ли, склонившись понуро, от ложных наветов стоять багровее лицом? Не мы ли потомки бесстрашного льва Байсангура, что в сечи неравной прошел сквозь Гяуров кольцо? Нам есть чем гордиться. В людском океане безликом нам незачем в спорах растрачивать время зазря. Клинками лихими в составе дивизии дикой рубились чеченцы, засакли свои и царя. Нам есть чем гордиться. Не нужно нам праздной бравады. Пусть жалкие трусы за славой чужой поспешат. Дождем пулеметным встречал у ворот Сталинграда несметные орды совсем молодой ханпаша. Нам есть чем гордиться. Мы любим неравные битвы. Идем, как на праздник туда, где сулят нам беду. Как огненный ветер над Эльбой взлетал Висаитов, сметая фашистов на самом переднем ряду. Нам есть чем гордиться. В обители власти силы почетным вставанием встречали Даймохка сынов. Громите нацистов, герои Чечни и России, чтоб русский язык зазвучал на Крещатике вновь. Нам есть чем гордиться. Сегодня на наших знаменах немеркнущий облик Ахмата Хаджи. Он словно отец, называя нас всех поименно, Всевышнего молит за нашу победу и жизнь. Нам есть чем гордиться, и здесь не нужны междометия. Любовь, как и боль, среди нас не живет на показ. От оттисков славы до колота рваных отметин на сердце чеченца начертан священный наказ. Кавказ. Наш президент страны к судьбе Чечни примкнувший, Сахмат Хаджи народ от горя спас. Нас каждого ислам пресветлый учит свою страну любить и защищать. Приказ из уст верховного могучий, чеченский воин будет исполнять.
отец не стоял к беде спиною. В его роду лишь лучшие мужи. Шейх Аль-Мансур и бой с Харизбиноя, и их бесстрашный сын Ахмад Хаджи. Волк на земле, орел в высоком небе, вас матери вложили добрый нрав. С достоинством вы приняли свой жребий, чтоб доказать, что голос правды прав. Мы так горды за каждого чеченца, вас, родного брата. Всевышнего молю вас сохранить. Вы с честью бьетесь, воины Аллаха, чтоб на земле отцов нам мирно жить. И пусть восторжествует справедливость, гласит героя незабвенный путь. За вами неизменной правды сила.